Здравствуйте! Сегодня я вам подробно покажу и расскажу, как я делаю для себя вкусный и в то же время очень полезный мега-паштет из говяжьей и куриной печени с добавлением ценных полезных ингредиентов. Можно, конечно, на свой выбор добавить что-то свое. Но я покажу один из своих рецептов паштета. У меня их несколько. А сейчас давайте покажу этот. Поехали! Я взял 700 грамм говяжьей и 700 грамм куриной печени. Я уже помыл и очистил всю печень от пленки, удалил все протоки, нарезал на небольшие куски. Вот ингредиенты для мега-паштета. 2 репчатых лука, 5 вареных яиц, из которых мне нужны будут в этот рецепт только желтки. 200 грамм филе скумбрии пряного посола купил в магазине. Около 150 грамм орехов фундука. 300 грамм сливочного масла, нужно вытащить из холодильника, оно должно быть мягкое. Специи: кориандр, карри, черный перец и соль. Начнем с яиц. Беру 5 яиц, опускаю в воду. Когда вода закипит, нужно ровно 10 минут времени на варку яиц. Прошло 10 минут, выключаю газ. Убираю маленькую кастрюлю и несу ее под холодную воду, чтобы быстро остудить яйца. Пусть яйца полежат в холодной воде около 5 минут. Тогда будет легко убрать скорлупу. Теперь нужна кастрюля, чтобы сварить печень. Когда вода закипит, бросаю в кипящую воду печень. Варить печень на огне выше среднего. Когда печень начнет вариться, нужно примерно минут 5-7, не больше. В процессе варки убирайте пенку, так как ее будет очень много. 7 минут прошло, печень готова, пусть немного остынет. А теперь займемся луком. Лук нужно нарезать и слегка обжарить на сковороде на масле. Наливаю кокосовое масло, но можно и на сливочном, это не принципиально. Бросаю в раскаленную сковороду мелко нарезанный лук. Лук нужно жарить примерно 5-7 минут на среднем огне. Не нужно сильно зажаривать лук, достаточно будет 5 минут на среднем огне. Через минуты 2 добавляю в лук соль, чтоб лук пустил жидкость. Затем добавляю приправу карри и все это перемешиваю. И не забывайте в процессе перемешивать лук, чтоб не пригорал. Но вот лук пожелтел и стал прозрачным, он готов, можно убирать со сковороды. Пока переложу в один тазик готовую печень и лук, перемешаю их друг с другом, чтобы печень приняла на себя аромат лука и заодно пусть остынут. А тем временем займусь орехами. Фундук я буду измельчать в блендере. Перед этим я обычно чищу его от верхней кожуры. Этот процесс занимает определенное время, но это стоит того. Фундук очень сильный и полезный орех. Я уже заранее слегка подсушил фундук. Поставил в духовку на 15 минут при температуре 150 градусов. В таком состоянии фундук стал еще вкуснее и с него легче будет местами убрать тонкую верхнюю кожуру. Но вот как смог очистил, больше не чистится. А теперь начнем измельчать. Чем мельче будет измельчен в блендере фундук, тем лучше. А лучше всего превратить фундук в пасту. Но это еще от самого ореха зависит. Иногда фундук быстро превращается в пасту, иногда нет. Но главное сейчас, очень мелко измельчить этот орех. В процессе измельчения, нужно будет несколько раз открывать крышку блендера и выравнивать крошку. Крошка начинает прессоваться и прилипать к стенкам, поэтому нужно открывать и убирать со стенок крошку, чтобы ножи больше контактировали с крошкой, тогда крошка быстрее начнет превращаться в пастообразное состояние и станет жидкой. Но в этом рецепте я доведу фундук только до мелкой крошки. Это грецкие орехи очень быстро превратить в пасту, так как они более жирные. В следующем видео о паштете я вам покажу этот процесс с грецкими орехами.
Ну вот и все, с фундуком закончили. На измельчение в блендере ушло около 10 минут. А теперь начинается интересное. Теперь через мясорубку я пропущу уже слегка остывшую печень с луком, а также вместе с ними в мясорубку пойдет филе скумбрии пряного посола и 5 вареных желтков от яиц. Желтки отделил. Белки потом пригодятся. Они пойдут в капустный салат на ужин. Перекладываю в миску к печени с луком желтки. Филе скумбрии и начинаю все пропускать. И пропускать буду 2 раза. Ну вот и все. Теперь добавляю в эту смесь измельченный фундук и сливочное масло. А также специи, 1 чайную ложку копченой паприки, 1 чайную ложку приправы карри, пол чайной ложки черного перца и пол чайной ложки соли. И теперь начинаю доводить все это до очень мелкой нежной текстуры с помощью погружного блендера. Ну вот и все. Получилось около 1600 грамм вкусного домашнего мега-паштета. Теперь осталось переложить в баночки по 250 грамм. И радоваться каждое утро, завтракая вот таким супер вкусным мега-паштетом. Надеюсь, вам понравился мой видеорецепт. Подписывайтесь, пожалуйста, на мой канал, так как видео я буду делать очень часто про разные интересные и вкусные рецепты. Напишите, пожалуйста, в комментариях, как вам интереснее смотреть мои видеоролики, когда я озвучиваю их, или же как раньше комментирую все без голоса, просто титрами. Спасибо всем. Желаю всем удачи и хорошего настроения. До новых встреч. С вами был канал Скромная Жизнь.